предками данная мудрость народная. Славься, страна, мы гордимся тобой. Мудрость. Глубокий ум, жизненный опыт. Мудрый человек – это человек, обладающий острым умом. Так пишет в своем словаре Ожегов. А Владимир Иванович Даль пишет, что мудрость – это слияние любви и истины, высшее состояние умственности и нравственности. Мудрость, если вовремя смолчишь, не ответишь грубостью на грубость. Если больно, все равно простишь и обиду, и чужую глупость. Перед вами фотография одного из самых мудрых людей. Ярослав Мудрый был князем на Руси. Он создал свой свод законов, который назывался «Правда Ярослава». Сова – одна из самых главных символов мудрости. Зуб мудрости – зуб, появляющийся у каждого человека после 20 лет. Мудрецу и счастье к лицу, мудрость в голове, а не в бороде, утро вечером. Россия, сердце огневое, Россия, мудрость нашей силы. Нет на свете никого мудрее. Вот чем отличается Россия.